Дорогие любители, ценители фиалок, с вами канал Татошины фиалки. Вас приветствует Татьяна. И сегодня я представляю цветущую фиалку, молодую розеточку сорта ЕК Рябиновый костер. Вот вы видите, здесь всего два цветочка и бутончики. Очень красивый полумахровый цветок. Ровненький, кругленький. Цвет красно-бордовый, но слегка как будто выцветший и напоминает по цвету очень цвет рябины. Поэтому, наверное, рябиновый костер. Моя фиалочка совсем маленькая, совсем молоденькая, поэтому костра тут еще нет рябинового. Получаются только такие вот рябиновые искорки. Но все равно очень красивый. Достаточно крупный для такой небольшой розетки. Вот такой красивый цвет. Видите, блеск на цветочке. Необычный цвет у этой фиалочки. Розетка, я бы сказала, слегка рыхловатая и такая лосоватая. Но может быть это от того, что еще юное растение. Листочки так вот смотрят все вниз. Она небольшая, листья округлые, зеленые. Но сочетания здесь вот очень хорошо видно, красивые. Цвета рябины и зелени. Очень красиво. Вот такая фиалка, когда она подрастет и будет, может быть, более дружное цветение, я сниму еще репортаж. А пока у меня вот такая вот юная, изящная красавица сорта ЕК Рябиновый костер. Пока.